Состоялся первый официальный визит на Северный Кавказ советника президента Абхазии по вопросам взаимодействия с ветеранами-добровольцами Северного Кавказа Рисмага Аджинджел. В этот раз он сумел посетить с визитом Майкоп, Нальчик и Владикавказ. Уже много лет в Абхазии действует, можно сказать, программа, когда по болезни умирает кто-то из добровольцев, руководство Республики Абхазия отправляет небольшую сумму денег семье, чтобы помочь с похоронами. И, к сожалению, вот такая была скорбная миссия у меня сейчас. У нас было 4 добровольцев, семьям которым руководство Абхазии хотело оказать небольшую помощь. Это был доброволец из Южной Осетии Дагузов Амиран. Ну, не получилось с ней поехать в Южную Осетию, но в посольстве Южной Осетии в Владикавказе я передал через представителей посольства родителям Амирана Дагузова. Также у нас, к сожалению, в начале этого года от ковида умер доктор наук, первый доброволец. Вот тот легендарный первый автобус с добровольцами, что приехал, он находился в нем. Барасбек Хачимович Бгажноков. Это была величина в абхазском и бадыкском мире. Это большая потеря для нас всех. Президент со скорбью тоже услышал весть о его смерти, и вот была передана адресно для него небольшая сумма. Также соболезнования лично президент написал, он попросил, чтобы я это передал семье. И так получилось, Барасбек Хачимович Бгажноков в 2015 году был награжден Высшим орденом Республики Абхазия, но так получилось, что он, вот, не знаю, по каким-то причинам он этот орден не получил. Эту и радостную, и скорбную миссию мне тоже пришлось выполнить. Я эту медаль передал родному брату Барасбеку Бгажнокову, который, кстати, также известная личность, заслуженный художник Кабардино-Балкарской республики, Заурбек Хачимович Бгажноков. Также еще у нас умерли 2 добровольца, Тумов и Закуреев. Также было передано им от правительства нашего, от руководства страны соболезнования. И вот небольшая сумма. Мой визит был посвящен именно этому. Стоит отметить, что в каждом из этих городов имеются по 2 организации ветеранов-добровольцев, каждую из которых советник президента Рисмаг Аджинджел посетил и передал руководителям организаций дружеские приветы и добрые пожелания от имени президента Аслана Бжаня. В городе Майкоп была проведена встреча с председателем общественной организации Союз абхазских добровольцев Республики Адыгея Капланом Куйжевым. В городе Нальчик Рисмаг Аджинджел встречался с председателем общественной организации Союз абхазских добровольцев Кабардино-Балкарской республики Яхагоевым Сергеем, а также позже советник президента встретился с председателем Кабардино-Балкарской региональной общественной организации ветераны Отечественной войны народа Абхазии Шардановым Тимуром. Все вместе представители обеих ветеранских организаций поклонились памятнику на площади Абхазии в Нальчике. С представителями обеих добровольческих организаций и с вдовой султана Сосналиева Любовью Николаевной были посещены могилы султана Сосналиева, Юрия Шанибова, Мухаммеда Кушхова, Заура Налоева и Барасби Бгажнокова. По мнению Аджинджел, нужно провести долгую и кропотливую работу по сближению позиций 2 ветеранских организаций. Практически в каждом городе, в котором я был, находятся по 2 ветеранские организации. И так получилось, что у них не самые между собой лучшие, теплые отношения. Ну, долго говорить, кто виноват, что виноват, сейчас не будем искать виновных. Но перед фактом мы поставлены. Руководство страны понимает, что это не самая лучшая ситуация. Возможно, когда-то со стороны Абхазии кто-то как-то повлиял, чтобы это так произошло, но мы будем находить точки соприкосновения, чтобы они когда-нибудь как-то вместе начали работать. Ну, есть противоречия, как-то, наверное, кто-то упускал по незнанию. Раньше бывало, представители из Абхазии, когда посещали регион, они могли посетить одну организацию, другую как-то проигнорировать, или если со стороны Абхазии какой-то позитивный посыл идет, он мог дойти до одних, до других не дойти.
Этого не должно быть. Мы ко всем одинаково должны относиться. Это принципиальная позиция должна быть абхазского государства. Люди, которые были в одних окопах, сейчас они, безусловно, не враги, но и не друзья тоже. Ну, много есть заготовок, которые мы будем делать, которые в итоге их объединят. Ну, мы только в начале этого пути, нам еще долгая работа предстоит. Ну, я надеюсь, в этом плане мы тоже достигнем успеха. Одним из центральных мероприятий визита стал вечер памяти заслуженного деятеля науки Кабардино-Балкарии, доктора исторических наук Барасби Бгажнокова, организованный директором Национального культурного центра Абхазия Ингой Кацба-Кучапшевой. В городе Нальчик уже несколько лет существует Абхазский культурный центр. Возглавляет его Гучапшева Кацба Инга Раульевна. Она сама из Абхазии, она невестка там. Много лет руководство Кабардино-Балкарской республики ей помогает, но так получилось, руководство Абхазии об этом центре мало знало и минимум внимания оказало, даже, возможно, никакого внимания не оказало. Когда Инга Раульевна узнала о цели моего визита, есть такой центр культуры имени Ворокова в городе Нальчик. Она собрала там всю творческую, научную, культурную интеллигенцию Кабардино-Балкарской республики, пригласила представителей Министерства культуры, представителей главы администрации региона, пригласила телевидение, прессу. Мы провели она провела и мне позволила на ее мероприятии выступить со своей миссией. Очень хорошую, теплую встречу провела памяти Барасби Бгажнокова. В данном мероприятии приняла участие творческая и научная элита, председатель Кабардино-Балкарского отделения Всемирного Абхазо-Абазинского конгресса, руководитель Центра изучения истории и культуры народов Кавказа Абаза Владимир Пшеноков, заместитель министра культуры Кабардино-Балкарии Рита Таува, а также представители администрации главы республики. Советнику президента Абхазии была предоставлена возможность выступить и выполнить данные ему поручения. Присутствующим было зачитано письмо соболезнования от имени президента Республики Абхазия, и вместе с деньгами, выделенными руководством Абхазии, они были переданы родному брату, народному художнику Кабардино-Балкарской республики Заурбеку Бгажнокову. Также Рисмаг Аджинджел передал ему высшую награду Республики Абхазия орден Ахцапша, которым Бгажноков был награжден еще в 2015 году. И там я имел возможность прилюдно, публично, что посыл от Абхазии передать, что Абхазия помнит своих героев, особенно таких, как Барасби Хачимович, и что и награждает. Ну, сам факт, что награда, к сожалению, вовремя не пришла, но это другая ситуация. Но главное, награда была передана семье. Брат очень хорошо это оценил. И все, кто там присутствовали, они все это с теплотой оценили, они поняли посыл Абхазии вот так, как он и был заложен, что Абхазия помнит своих героев и чествует их всегда. В рамках визита советника президента Абхазии по вопросам взаимодействия с ветеранами-добровольцами Северного Кавказа был также проведен ряд важных встреч с министрами культуры, переданы подарки от лица Абхазского министерства культуры, заключены важные контакты. В рамках своих поездок министр культуры Республики Абхазия Гудис Эдуардович дал мне также поручение приветственные адреса, письма передать своим коллегам, министрам культуры. Мы встретились с ними, договорились, законтачились. Очень много культурных мероприятий, которые уже пока просто не хочу их называть, когда они произойдут, тогда и будем говорить. Министры культуры всех регионов с удовольствием восприняли наш посыл. Очень много предложений дали о культурных мероприятиях и у них, и у нас. Этот процесс пошел, и он будет идти. По словам Рисмага Аджинджел, впереди еще много пунктов назначений на Северном Кавказе, которые он планирует посетить в ближайшее время. Я, как уже говорил, этот у меня визит был адресный и по достаточно скорбным поводам, но у меня остались еще регионы, которые я не посетил. К
Кстати, когда президент Республики Абхазия принимал мой отчет о поездке, он обратил внимание, почему я в эти регионы не попал. Ну, ему тоже объяснил. И вот телезрителям тоже хочу объяснить, что это была адресная поездка, не было таких прямых дел. Хотя, конечно же, безусловно, надо посещать всех. И президент мне прямо указал, что надо видеться со всеми. Даже вот не было сейчас прямых дел каких-то к ним. Может, нужно было мне и поехать. Ну, это я не считаю упущением. Это то, что мы сделаем, это будет сделано обязательно. Будут поездки по всем пропущенным регионам, но просто их надо заранее готовить, заранее планировать. Подобные визиты имеют большое значение для укрепления связей с братскими народами Северного Кавказа, которые первыми пришли поддержать нас в трудное военное время. И потому важно помнить об этом всегда.